Доброе утро, друзья! Сейчас у нас следующее утро. Я искупалась, несмотря на то, что ветер и прохладно, градусов 18. Еще я такой вот бушкрафтинг соорудила сегодня с утра, чтобы защитить нашу палатку от ветра. Но из-за того, что далековато он, все равно он практически не защищает. Нет, такая это все, что из дерева. Привет, Машенька. Все, что из дерева, теперь все бушкрафтингом называется. Вот. И поэтому мы, наверное, здесь закроем, будем с той стороны, где удочки стоят, выходить. Вот. Ну и что? У нас сейчас будем делать потихоньку завтрак. У нас, наверное, сейчас творог будет. Вот ребята сидят уже здесь, проснулись. Добрый вечер, 3D-моделирования. Интернета-зрители. Сегодня у нас не вечер, а утро, но не важно. В общем, мы общаемся на тему творчества. Конкретно 3D-моделирование мы общаетесь. И у Саши есть всякие идеи интересные, которые он предлагает. Да. И потихоньку готовимся к омлету. Кисуня и крысуня. Песня из репертуара группы «Последний шанс». Безоблачным утром в начале июня на теплом крылечке лежала кисуня, зевала, скучала, до лапу лизала, а мимо кисуни крысуня бежала. Сказала крысуня: ах, что за манеры? Скажите, ну кто так зевает без меры? Пора вам, любезная, помните знать, что лапой нужно свой рот прикрывать. К тому же какая привычка дурная. Облизывать пальцы, покоя не зная. Пора вам, любезная, помните знать, на лапах микробы, нельзя их лизать. К тому же ужасная поза, не так ли? В ней гордости нет, дорогая, ни капли. Пора вам, любезная, помните знать, на улице нужно красиво лежать. Безоблачным утром в начале июня на теплом крылечке лежала кисуня, зевала, скучала, тихонько урчала. Внутри у кисуни крысуня молчала. Вот так вот. А еще есть такая песня, из армянского фольклора, называется «Ворона и корона». Из армянского фольклора. Да. Птицы вызвали ворону и вручили ей корону. Ты, ворона, выбирай, кто главнее: попугай, соловей, сова, павлин или беркут исполин. И достойнейшая птица станет нашей царицей, и достойнейшая птица станет нашей царицей, и достойнейшая птица станет нашей царицей, и достойнейшая птица станет нашей царицей. Долго думала ворона, полетела в лес зеленый, полетала над горой, довернулась домой, и напялила корону на такую же ворону, и напялила корону на такую же ворону. Вот так вот. Какая колоссальная энергия. Ребята, я вот сейчас вам покажу роскошный омлет, который у нас на костре мы сделали. Вернее, не мы, а Игорь. Нечего показывать. Крышка нужна. Вот. Герой омлетов. Так, сейчас играют гроссмейстеры. Ну, правда, это самое, да. И поскольку я проиграла Игорю, Игорь играет сейчас с Николаем. Гроссмейстер, что Бендер. Провожу здесь сеанс одновременной игры. А я пока понаблюдаю. Сторонний наблюдатель. Так, партия пошла. Надо от молодой сейчас. Так, Саша нам готовит тут себе инструмент музыкальный. Мы уже услышали тут. Ну, это просто поразительно. Сейчас услышите. Смотрите. Тонковато. Она вообще должна петь, как птичка. Вот видите, Здорово. Разучился. браво. Разучился. Соловей, ладожский соловей. Но я еще сделаю. Я Саша ладожский сейчас соловей. схожу. Похоже на настоящую птичку? Очень. И вообще похоже на хорошего свистуна.
Очень тонкая кора просто должна быть. Чем тоньше, тем лучше. Ух ты, круто. А так вообще, многие же, очень да, круто. вот так же вот и Мгм. в этих, В позе оркестрах, мыслителя, когда нужно Игорь. птичек делают, там птичек создают. Игорь в позе мыслителя застыл. Мгм. О, Да. фу, в шахматы. Ну-ка, Коль, походи еще раз. Вот так происходит игра. Раз. Маша вот так играет. Обратно Еще на раз. место. Дальше. Коль, На место продолжайте игру. Вот раз я вот ставлю коня, Ну. она ходит. Как это ходит? Она на Вот. место ставит. Чтобы все был порядок. А как же мы тогда играть будем? А, если ты не- черные как ходят? А если королем? Вот так. Вот. Маша, а черные-то как ходят? Твои черные ходят? Вот так ходят? Тоже на место? Походили. Ясно, ясно. Не прямо у меня. Прямо? Она же в сетке у меня, она живет, она живая рыба. Она накопится побольше, чтобы сразу пожарить. А что ты можешь? Ага, ясно. Вообще все при каких-то делах. Я вот жарю. Саша эксперимент со змеей. Он сейчас бросит. Рыба лежит громадная змея. Потому Не что, реагирует на Сашу. гадюки рыбу не едят, а уже едят рыбу. Вот ты проверишь, кто Я это. хочу проверить, а потом как она будет реагировать, потому что она обалдеет, вы понимаете? Одно дело рыбку поймать прямо в озере, а Ага. другое дело манна с небесной падает. Да. Представляете, она падает на нее рыба, как она отреагирует, Громадная вот она змея обалдеет. лежит Вот я и хочу лежит, снять, ну, как она как бы обалдела рыба. Вот она, такая змея вот так ленивая. пасть откроет от удивления, вот. И как она будет реагировать на рыбу. И Саша вот бросит на нее рыбу живую, Живую, живая да. рыба будет прыгать и Правда, посмотрит рыбка на больше реакцию. Больше змеи. Ну, посмотрим все Ага. равно. Они... Такой мягенький, мягенький. Еще мягче. Вообще мягкий, мягкий, мягкий. А там Николюсенций рассказывает все время всякие истории, сам смеется. Смотрите, какой сиреневый странный гриб. Весь ландыши. Вон видно, что они созрели. Плоды ландышей. Опять небольшой дождик, но ветер утих, славьте Господи. И я опять закинула удочку посмотреть. Вернулась ли к нам рыба. А Игорь сейчас... Кто чем занят? А Игорь сейчас будет свой тритон большой делать. Вот такая лодка. Тритон. Игорь думает, вспоминает, как это она делает. Забыл уже. Как штатив вообще, пока похож. Космодром такой. Вот видите? Да, похоже на штатив. Так, вот называется Тритон, Санкт-Петербург. И Вектор еще. О, какая штука. Сюда, наверное, складывать что-то. Всякие. Что вот так у нас. Ребята, ветра нет. Ну, все время дождик такими волнами. Но тем не менее мы приготовили вот Я сниму тоже. целый блинный подвиг. Сейчас я я считаю. принесу, несмотря Видите, на дождь, сколько я блинов принесу. Сейчас принесу. прям на костре сделали. Это эстетично. Вот. Да, сейчас мы будем их есть со сметанкой, я надеюсь. Ребята, слушайте, так вкусно со сметанкой, со сгущенкой. Смотрите. Обалденно. Им стрелять, Ребята, представляешь, да? отплываем, едем в гости к Юре. Я тоже буду смотреть. Вот такой Будешь компанией. смотреть, да. Вот такой Она мне с сидит. утра сегодня А слушала, где рассуждала. наш Когда к Юре поедем? малыш Как? взрослый? Ребят, ну не Вот промокните, она. не сахарно. Вот он взрослый малыш. Так, Да нет, вон уже, видите, он там нас уже вдали, обогнал вдали. уже, да, Вон он там папа-то обогнал уже, Игорь видишь, уже Маш. на новый, Папа уже в смысле, обогнал. на Трилоне в этом. Все, вот наш лагерь. Держимся за эти самые штуки. Видите, папа? Мягенько как идет. Хорошо. Рифовый островок впереди. Да. Растет, нормально, да. То немножко было, что-то болел. Но там тоже маленький, мы на этом посмотрели его, который на островке-то, да. На островке маленький тоже. Вот.
Дал на права, на яхтами. Вот мы приехали. Это было Балаклаве. Мы сидим, здесь день рождения у москвича. И поехали с друзьями. Смотрите, какой котик. Вот он как потянулся тут на фоне самовара. Вот здесь вот баня, а сюда прыгать, ребята. Вот мы на этом секретном острове, ребята, где живет один человек. Такая сосна пробирается сквозь скалу. Здесь пушка, с которой мы сегодня в честь дня рождения будет выстрел. А здесь идет какой-то еще продолжается строительство. Ну, а, вон еще квартира. Хозяин бывший спецназ. Так, вот тоже сосна. Здесь можно любоваться. На стуле сидеть. Да. И Коля там про моряков поет. Просто предки этого человека были моряком. Ну, дед был моряком. Отец, примерно. Колокольчики здесь, смотрите, какие. Стоят. Коля там песни сейчас поет. А я вот вышла сюда посмотреть. Видите, какая красота. Камни. Топкие болота к порту небесного флота. Так, сейчас будет бах. Честь Ширка 6-летия брата! Огонь! Твою! Ой, мамочка! Господи, страсти какие. А куда ядро-то улетело, интересно? А ядра там нет. Там внутренний запал. А я думаю, куда ядро улетело? Какое ядро здесь? Здесь все безопасно. Все безопасно. Все безопасно. Дубль номер 2. Нет, уже не 3. С капсулой нет. О, нифига себе! И еще что-то отлетело прямо вот здесь. А что это было? Вот, это. Вот такой вот параллель. Да. Туманчик, смотри, смотри. Смотри, здесь вот, прямо здесь начинается вход в туман. Так это дым. Это сюда дым принесло. А вот здесь, вот, смотрите, Нет, это можно туман. спускаться. Вот Смотри, сюда. это туман. Вон он там уже. Вон, смотри, там туман от А, там дождь, ну, влажность. может быть, да. Вот здесь начинается Я вход. посмотрел твои. Может быть, да. Хорошо. Вообще какой громадный. Такой громадный камнище. А это вот домик. Ребята, дождик. Это мы сейчас развернемся, там, это мы явный остров. А вот наша, кстати, подписаться. О, палатка наша желтая видна. Видишь, наша желтая палатка. Смотри, там. Нас видно издали нас. Ну что, доброе утро, ребята. Слышите, ну солнце проявляется. Вот сейчас я умылась, уже на камне стою. Но ветер такой, вообще палатку как будто сносит. А волны небольшие, нормально, и солнце вон уже проявляется. А у нас каша. И как у нас? Нормально, Вот. вот. Вот, смотри, грибы собрали, видишь, свежие, новые. О, Все выбросили, собрали новые. Грибов, Обалдеть. видимо, невидимо, да. Грибов, видимо, невидимо. и вот такая вкусная каша. И Маша вкусная тоже. И Маша у нас. Маша приходит и говорит: Лика, утро пришло. Вот здесь уже грибы порезанные. И что-то с ними уже сделали, варили. А это Саша с утреца собрал еще подосиновика. А это еще у нас... Так, и вот все, Игорь уехал по солнечной дорожке. Продолжаем разговор.
небом провинций уже зажгутся огни, словно лужи, глаза, словно камни в воде. Все погасшие звезды лежат на тинистом дне. Это ночь, плотнее плюшевых штор, страшнее чугунных оград. Я вижу только себя, и везде встречаю свой взгляд. Прощай, чужая земля, но нам здесь больше нельзя. Мы стали легче тумана, мы стали чище дождя. Мы вновь вернемся сюда, но кто нам скажет, когда? Прощай, чужая земля, прощай. Возможно, мы уже спускались с небес или рождались не раз. Какая горькая память, память о том, что будет потом. Но шины шепчут в ночи утешительный бред. Я слышу крик в темноте, возможно, это сигнал. Прощай, чужая земля, но нам здесь больше нельзя. Мы стали легче тумана, мы стали чище дождя. Мы вновь вернемся сюда, но кто нам скажет тогда? Прощай, чужая земля, прощай. Зеленая красота. Прекрасная. Удивительной красоты бухта. Там вот еще одна есть. Туда и здесь. Ну, может, сейчас я и сбегаю туда. Сейчас куда вываживать, даже непонятно. Потому что она как скатится по ступени. Думал сначала, что подвести, а потом что-то как-то, думаю, ладно. Поднял, и она как сошла, начала прыгать, я думаю, блин, хорошо, что не стал. Классно, мне нравится. Сейчас закат, надвигается туча с громадным дождем. Нас оставили здесь, чтобы выйти на глиссирование. Вот так вот у нас брызги такие летят. Ветер надувает паруса. Вместо тусклого света только синий дым. Вместо череды дверей дорога. Так, ребята, репортаж с лодки веду резиновой. Вот как раз уже Ладога открытая, здесь началась большая. Топкие болота к порту небесного флота ведут. Окна нашей стоянки третьей. Вот такой. Сейчас буду блины делать. Видите, как на окунька сделали классно. И, ребята, я уже попробовала. Это что-то. Мне это очень такая... Пьем вот белое вино. Кстати. Такая, я уже попробовала вкуснющая. Я замариновала, а не карусинцы сделала. Ваше здоровье.